И всем привет, друзья! С вами снова, как всегда, Кофером БС. И в преддверии новой летней песенки сегодня я расскажу все о хуле. Но я ничего не расскажу. Я расскажу, как ее вывести, но я вам не расскажу про как она действует на Колизее песни. И также не расскажу про редкую и эпическую форму. Если вы хотите про редкую и эпическую форму, то тогда давайте наберем под этим видео 5 лайков, и тогда я выпущу. Ну а мы начинаем. Итак, начнем с того, что хула – это сезонный монстр, который можно вывести во время летней песенки, которая начинается с 15 июля до 15 августа. То есть это получается, что она уже началась. Не знаю. Итак, ее выведение на острове воздуха и земли, на котором их можно разместить хулу, это пингван плюс помпон. Итак, выводится она, я сам хз, я на вики не нашел. Но если вы знаете, то напишите в комментариях. Ее радостью является дом в дереве, башня древесного форта, лик птицы на острове, воздуха и земли, дорожка летней песни на сезонной хижине, а также в качестве секретной радости выступает Костенья Град. Также она имеет офигенно крутой скин DJ Epic, который можно получить бесплатно в Колизее песен, но если вы не хотите играть, а хотите задонатить, то по обычной цене она стоит 75 бриллиантов, по скидке 50. Ну а сейчас вы услышите все ее песни. Начнем с игры на память. Остров воздуха. Hey, nana, hey, nana, hey, nana, hey, low. Hey, nana, hey, nana, hey, nana, Остров земли. Сезонная хижина. И остров золота. На этом у меня все. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и встретимся в следующем видео. Пока!